22 августа Боявляне отметили ежегодный значимый праздник – День государственного флага России. В этот день в 1991 году над Белым домом в Москве впервые был официально поднят трехцветный российский флаг, заменивший в качестве государственного символа красное полотнище с серпом и молотом. На протяжении недели в городе Буй проходят мероприятия, посвященные данному празднику. В праздничный день 22 августа на площадке возле ЗАГСа состоялась акция, посвященная одному из главных символов нашей страны. В программе звучали песни о мире, дружбе, радости и, конечно, о России. В завершении ведущие пожелали всем мира, добра и хорошего настроения. Ну, я посмотрел в интернете, что будет праздник, знал, что будет праздник. Понравилось вам? Очень понравилось. Молодцы, очень хорошо выступают. Блеск, здорово, молодцы. Ну, как часто, летом только приезжаю. Ну, сам я не знаю, как сказать. Ну, гордость России, я думаю, конечно, очень нужны. Процветать, чтобы было все хорошо, любви, мира над головой, все хорошего. В этот день волонтеры добровольческого центра «Человек человеку» на базе Центра молодежи вышли на улицы города с поздравительной акцией и раздали жителям города ленты с российским триколором. Разновозрастный отряд на базе Дворца культуры не остался в стороне и провел свое патриотическое мероприятие, посвященное Дню флага России. Ребята вместе с вожатыми с помощью мелков изобразили флаг Российской Федерации и рассказали, почему важно быть патриотом своей страны. У нас в разновозрастном отряде проходит акция, посвященная празднику Дню флага, флага Российской Федерации. Дети раскрашивают флаг. В детях очень важно закладывать такое важное качество, как патриотизм. В будущем они должны будут стать частью общества, достойными, законопослушными гражданами нашей страны. Россия – это мы! В школе номер 37 учащимся показали познавательный мультипликационный фильм о создании флага Российской Федерации и важных датах, связанных с ним. Ребята были очень заинтересованы историей флага и активно отвечали на вопросы викторины после просмотра фильма.